Добрый вечер. Вот и наступает у нас последний шаббат 2020 года. Год, который запомнился нам огромным количеством необычных событий. Не самый простой год. И, наверное, то, что он заканчивается, особенно уже никого не удивляет. У нас последний шаббат этого года, и никогда не бывает так, чтобы пост выпадал на пятницу. Есть одно лишь исключение, это пост 10-го Тевета, который как раз именно в этом году выпадает на пятницу. Так уж произошло. Есть ли какая-то в этом связь или какой-то особый урок для нас в связи со всеми теми вещами, которые мы с вами уже видели в 2020 году? Этот вопрос я оставляю открытым. Но давайте на секунду поразмышляем о том, по каким причинам установлен этот пост 10-го Тевета. И возможно, это как-то прольет свет на то, что происходит с нами сегодня. 4 поста, которые есть у нас, так или иначе связаны с разрушением Иерусалимского храма. Самый известный из них, конечно, пост 9 ава. Остальные это малые посты, мы постимся только с утра и до вечера. И, как я уже сказал, единственный из этих малых постов 10-го Тевета это тот самый пост, который выпадает в этом году на пятницу. У нас с вами постоянный календарь. Если бы календарь был бы не постоянным, мудрецы говорят нам о том, что это тот самый единственный случай, когда даже если бы этот пост выпадал на шаббат, мы все равно бы постились. Что же столь значительного в событиях, связанных с постом 10-го Тевета? Если 9 ава это дата, связанная уже с разрушением храма, а другие малые посты это пост 17-го Тамуза, когда были сделаны проломы в стене, и пост, который у нас происходит в месяц Тишре, это малый пост Гидалии, связанный с трагедией, удачным покушением на Гидалию, на которого возлагались надежды Гидалия бен Ахикам, что он сможет восстановить еврейскую независимость уже после разрушения храма. Все эти посты связаны с, в общем, более-менее понятными событиями. 10-е Тевета – это начало осады Иерусалима. По сути, никто еще не пострадал. Это только самое начало трагедии. Нам только постучали в дверь. Но мы видим, что именно вот этот самый первый знак, когда нам только постучали в дверь, оказывается столь важным, что мудрецы говорят нам, мы постимся даже в пятницу. И это то, что происходит именно в этом году. Ведь 10-е Тевета даже в нашем календаре сейчас достаточно редко выпадает на пятницу. 2020 год, 10-е Тевета выпадает на пятницу последней субботы года. Наверное, в этом есть какой-то для нас урок. Нам постучали в дверь, нам о чем-то хотят сообщить. Из других более современных причин для этого поста мы знаем, что мудрецы не хотели создавать новые траурные даты в календаре, чтобы не увеличивать скорбь, и обычно приурочивали к уже существующим. 9 числа месяца Тевет умер один из великих еврейских лидеров Эзра. Ну и чтобы не поститься 2 дня подряд, мы говорим о том, что пост 10-го Тевета также связан со смертью Эзры. Кто был такой Эзра? Эзра был назван у нас книжником. В его честь, собственно, есть написана им книга. Она вошла в Танах. И мудрецы Талмуда говорят о нем, что если бы Тора не была дана Моисеем, еврейскому народу, Эзра был бы достойным передать нам Тору. Столь велико величие этого человека. И достаточно вспомнить о том, что действительно именно Эзра смог остановить ассимиляцию в эпоху начала второго храма и, по сути, спас еврейский народ от исчезновения. Ну, подробно об этом можно прочитать в книгах Эзры и Нехемии в Танахе. 3 событие времен нашего, если хотите, культурного обмена и определенного конфликта, который в итоге приводит к событиям восстания Маковеев. Это история евреев и греков, конечно. Перевод Торы, сделанный 70 мудрецами, знаменитый перевод Септуагинта, который ознаменовал собой, на первый взгляд, великолепное событие. Тора стала известна в мире. Ее назвали Библия, Библос по-гречески это книга. Тем не менее, в еврейском мире тоже, согласно Талмуду, это одна из причин поститься. Перевод был сделан 8 числа.
И Талмуд говорит об этом, что мир погрузился во тьму на целых 3 дня. Опять же, 8, 9, 10, получается 10 Тевета мы так или иначе приурочиваем это к переводу Септуагинты. На первый взгляд, что плохого в том, что Тору перевели на греческий язык, но, как говорят мудрецы, по сути, лев оказался в клетке. И великое святое наследие еврейского народа стало просто еще одной книжкой на полке. Перевод не был, конечно, осуществлен людьми, которые были лишены понимания святости Торы. Это были великие еврейские мудрецы. Но когда эти книги были переведены на греческий, они стали частью библиотеки и лежали там рядом с другими книгами, как бы демонстрируя этим то, что нет никакого отличия еврейской мудрости от какой-то еще другой. В глазах греков, конечно, все это плод человеческого разума. И в этом трагедия. Трагедия великого непонимания смысла Торы и того, чего на самом деле оно нам, это наследие еврейское, несет. Прежде всего, наша связь с Творцом и понимание истинной сути происходящего. Ну и, наконец, уже в современную еврейскую эпоху, уже в наши с вами дни, решением раввината Израиля было принято, что 10 Тевета станет тем самым постом, когда мы будем с вами вспоминать о недавней катастрофе, о Холокосте, о Шоа. Таким образом, этот пост 10 Тевета связывает нас со всевозможными траурными датами еврейского календаря. Началом конца первого храма, смертью великого еврейского лидера, размытием святости Торы и, наконец, физическим уничтожением 6 миллионов евреев. Наверное, в этом году как никогда мы можем задуматься о том, насколько 2020 год, будучи годом очень непростым, заставил нас немножко посмотреть внутрь, немножко по-новому осмыслить собственную жизнь. Собственно, в этом-то, наверное, и смысл любого еврейского поста — напомнить нам о том, что наш диалог со Всевышним продолжается. И как это ни неприятно, иногда в этом диалоге наступают паузы, наступают не самые приятные минуты. Мы вспоминаем об этом тоже для того, чтобы расти и продолжать идти вперед. Наша недельная глава, которую мы открываем сегодня, глава Ваигаш, глава, в которой встречаются два брата. Иуда, тот самый, который был инициатором продажи Йосефа, наконец выступает, защищая младшего брата Йосефа Биньямина, не зная еще на тот момент, что стоит он не перед египетским правителем, а стоит он перед Йосефом. И Йосеф, не в силах сдержать своих слез, раскрывает своим братьям, кто он такой. Наступает драматическая развязка, и в семье наступает мир. Мы очень надеемся, что 2021 год принесет нам благословение и принесет нам драматическую развязку всех тех конфликтов, которые были в 2020. Но при этом мы не забываем о том, что все происходящее с нами сейчас, сегодня, в наши дни, это возможность задуматься. И так очень часто бывает, именно неприятные, трагические события приводят нас к Творцу, делают нашу жизнь более осмысленной, приводят нас к пониманию того, для чего мы пришли в этот мир. В этом году у нас было много времени по-настоящему задуматься, и мне хочется надеяться, что 2021 год станет годом благословений, станет годом единения и годом разрешения огромного количества конфликтов, которые были с нами в 2020. Всем шаббат шалом, легкого поста в пятницу, благополучного 2021 года и замечательного шаббата.